21 січня відбулась прес-конференція слов'янського міського голови. Вадим Лях пообіцяв прокоментувати ситуацію із пільговим харчуванням школярів та скандал із зіпсованими медичними препаратами. Нагадаємо, днями під час чергового засідання депутатських комісій було озвучено, що пільгове харчування відтепер повністю залежатиме від міських бюджетів, внаслідок чого місцеві мешканці зробили висновок, що про звичну шкільну послугу вартістю 5 гривень 50 копійок на одну дитину в день треба буде забувати. Але Вадим Лях спробував зменшити соціальну напругу при мониторинге ситуации в школах, когда мы исследовали малообеспеченные семьи, их количество и так далее, почему-то многие решили, что все-таки что-то изменится в питании. Поэтому успокаиваю, никаких изменений в питании дошкольников и школьников не будет производиться. Все будет на уровне 2015 -го года. И речь идет о полном бюджетном годе, 2016 год. Это имеется и до конца обучающего процесса, который будет там, да? после летних каникул с осени все льготы будут сохранены до окончания года. Чи з до теми медикаментів також варто нагадати, наприкінці минулого року у Слов'янську розкрилась скандальна ситуація із зберіганням вартісних тестів на ВІЛ. Тоді, завдяки тиску на правоохоронні органи, центру протидії корупції вдалось ініціювати розслідування з приводу недбалої транспортировки та зберігання тестів, загальна вартість яких 3 мільйони гривень. Аби випадок не став тенденцією, міський голова запропонував депутатам розібратись із загальною картиною зберігання ліків у медустановах Слов'янська. Промежкову от отримав. Комиссия депутатская на месте была. Я думаю, многие из вас с ней поприсутствовали на этом мероприятии. Также сегодня я общался с главврачом области, с Юзуном Юрием Геннадьевичем, и попросил его акт службового расследования, который они проводили по данной ситуации. Ну и на сегодняшний день правоохранители занимаются расследованием дальнего действия після офіційних приводів для прес-конференції посыпались нагальні питання від журналістів далі прямою мовою відповіді міського голови Значит, объясню. Ну, во-первых, она еще не была принята, она рекомендована, да, для, я, над ней еще идет работа, то есть идут дополнения, то есть окончательный вариант на совместном заседании комиссии будет рассмотрен, те вопросы, которые по желанию еще и депутатов учитываются, которые вносят свои изменения, и окончательный вариант э, э, социоэкономного развития города будет принят на сессии. Значит, ну, э, как я ее оцениваю. Да? Безусловно, положительно, потому что в нее вложено ну, в развитие все-таки. Мы постарались, чтобы это был не только социальный ну, как бы план проедания, да, как мы проедим эти деньги, но и город развивался. Всегда закладывается больше, я уже говорил на комиссии заседания, что это мы называем как бы наши хотелки. Да, мы с запасом это делаем, потому что не все проекты подтверждены проектно-смертной документацией, ну дабы не тратить лишние бюджетные деньги, потому что мы не знаем получше мы финансирование на ее реализацию, понимая, что мы дотационные, да, большинство денег будет из области. Значит, на сегодняшний день как раз-таки вот о таких проектах вот был вопрос по поводу отношений да, с Павлом Ивановичем Жубливским. То есть как раз-таки вот наши встречи и, и носят этот ряд обсуждений по тем проектам, по которым будут выделяться городу Славянскую деньги на выполнение вот этой программы. То есть, как и раньше, Декларируется то, что на сегодняшний день будут выделяться деньги, это экологически, это энергоэффективность, это модернизация, то есть утепление учебных и лечебных заведений города, это дороги и это безусловно водоканал. То есть то, что наша основная боль это вода, я это пытаюсь донести, в принципе на сегодняшний день понимание я вижу и деньги выделяться будут. С нашей стороны необходимо подготовить качественную и вовремя проектно сметную документацию, над этим мы сегодня и работаем. По проектам, по водоканалу на сегодняшний день у меня у моей команды есть вопросы. Поэтому, в принципе, понимая, чтобы не измыкаться из стороны в сторону, а все-таки это был, скажем так, научный подход, принято решение пригласить специалистов. Они сегодня уже ведут работу. Это и Киев, и Харьков, и Днепропетровск. Такой консилиум. То есть, чтобы было написано технико-экономическое обоснование развития водоканала, чтобы понимать, что не на словах говорить, что вода Донбасса, к примеру, там, поставляет там, более дешевую более дорогую, оценить эту воду, что необходимо сделать сделать, чтобы минимизировать потери, эффективность, энергоэффективность увеличить, улучшить, скажем так, это предприятие и так далее. То есть я думаю, что через неделю вот такой вот, скажем так, алгоритм движения будет создан, мы его обсудим, я его вынесу на депутатские обсуждения. Принято решение, потому что понятно, что если вы увидели, да, как болезненно давалась модернизация, скажем так, и освоение 10 миллионов, да, что у нас там часть города осталась без воды, можем себе представить, если модернизация затронет весь город. Еще проектно-сметная документация не делалась. То есть я решил в данном случае не идти по тому пути делать то, что есть по наработкам старым, по одному по одной причине, потому что, опять-таки, основываясь на опыте того, что было сделано осенью, и видя, что некоторые проекты пришлось переделывать, потому что они были сырые, забирать с Харькова, передавать на на наш СУКС, опять-таки, были такие проекты, где ну, нужно было заложить, к примеру, там замену километра, чтобы это дало эффект, да, но было положено там 700 метров. В итоге мы будем делать 300 метров за свой счет, за счет своих денег. Поэтому решили здесь немножечко уже обратиться к специалистам, услышать их мнение, обсудить со специалистами местными, водоканалы и так далее, и принять для себя решение. Какое решение это будет, не хочу спешить, потому что, безусловно, вода у нас самая основная проблема, тем более на протяжении, там, все, что было сделано, это сделано все-таки 30-40 лет назад, последние 20 лет, там, практически, кроме одного водовода, мы ничего не поменяли, поэтому на сегодняшний день, как и что мы будем делать, я думаю, через неделю-две я вам с удовольствием расскажу, уже так полностью видение всего этого. Бульвар на 4 занимается область, поэтому я тут не могу комментировать. У меня часто журналисты спрашивают, но строительная и подрядная организация, то есть, как бы, это областные деньги, обла область проводила тендер. Поэтому здесь только я, как наблюдатель, могу, как и вы, смотреть. Но работы идут, я думаю, все будет в срок. Более того, там, наверное, будут стоять вопросы и при домовой территории. Поэтому давайте вот не буду я сейчас отвечать за область, когда они планируют это все закончить. С нашей стороны я считаю, что нужно будет подготовить и домов. Придомовую территорию, там, со временем установить детскую площадку. То есть вот это я вижу свое, свой вклад городской власти в то, чтобы это, эти люди, которые заселятся в этот дом, ну, имели качественное, помимо качественного жилья, еще и придомовую территорию в хорошем состоянии. Значит, не буду говорить только по КТП, буду говорить вообще о всех коммунальных предприятиях и о службах исполкома. Если вы обратили внимание, сейчас уже появляются вакансии, мы объявляем конкурсы на замещение должностей. То есть я сегодня буду практически на каждую комиссию бюджетную и позже КХ выносить обсуждение. Значит, работы наших коммунальных предприятий, потому что у меня там есть ну, довольно-таки... По некоторым из них возникли вопросы вообще о том, что правильно ли то, что они вообще существуют. То есть, поэтому по коммунальным и по исполкому в ближайший месяц вы увидите, там изменения будут кадровые.